Всеведущий, Ананда, он есть абсолютное блаженство. По милости Ананды мы можем обрести Ананду. Но если мы отворачиваемся от Ананды, мы стараемся получить Ананду, когда вернемся Шри Кришны, мы видим перед собой тень Шри Кришны. Этот мир напоминает, да, он мерцает, как будто он тоже Саччидананда, но он не Саччидананда. Мы смотрим на дерево, например. В тени этого дерева нет сути. Рубя тень дерева, мы не можем получить дров, не можем разжечь костер, не можем с ним ничего делать полезного. Потому что в нем нет сути. Эта тень напоминает, только напоминает дерево. Также, подобно этому, отворачиваясь от Кришны, мы видим майю перед собой. Майя означает «не то». Например, когда мы видим мираж пустыни, раскаленные лучи солнца отражаются от пустыни, и издалека мы видим оптическую иллюзию, обман зрения. Мы видим водоем, воды нет. Это обман зрения. Если кто-то бежит туда, к этой воде, идя вперед, я получу воду, я отдаю свою жажду. Он будет идти, да, а эта вода будет отступать. Это мираж, потому что это мираж. Это обман зрения. Там нет воды. В конце концов, этот человек умрет от истощения и от жажды. Подобно этому, когда мы хотим обрести Ананду, отвернувшись от Бога, то мы бежим по направлению к миражу. Если у нас будет достаточно денег, мы будем счастливы. Нет, богатые несчастливы. В этом мире богатые несчастливы. Мы, люди, просящие подаяния, мы знаем, мы обычно связаны с простыми людьми. Нас приглашали богатые люди в свои дома. До сих пор мы не видели ни одного счастливого богатого человека. У них столько страданий, столько проблем. В них нет. Обычные люди не знают об этом. А богатые несчастливы. И бедные несчастливы. Женатые несчастливы. Холостяки нападают на нас тоже несчастливы. Если у меня будут дети, я буду счастлив. Те, у кого есть дети, несчастливы. Те, у кого дети есть, у кого детей нет, тоже несчастливы. А если я выйду свою дочь замуж или женю своего сына, я буду счастлив. Я буду женю своего сына, потом его жена, невеста забирает ребенка и уходит из дома. Сплошные страдания. Если будут внуки, я буду счастлив. В конце концов, человека ждет полное разочарование. Все наши отношения со Шри Кришной. Шри Кришна, он настоящий отец, он настоящая мать. Он настоящий друг. Он вечный владыка и Господь. Шри Кришна сын, Шри Кришна супруг. Все наши отношения — это отношения с Шри Кришной. Любя Шри Кришну, вы не будете обмануты. Если вы будете любить кого-то здесь, до тех пор, пока вы исполняете его материальные желания, эта любовь будет еще оставаться. Когда вы не сможете удовлетворить его материальные желания, все узы будут разорваны. Вы будете чувствовать разочарование. Но любя Кришну, вы никогда не встретите разочарования. Кришна — это самый любимый. Я приехал сюда, вы воспевали здесь святое имя. Харе Рам, Рам Рам. И во Вриндаване также воспевают святое имя. Во Вриндаване они воспевают святое имя и думают: я принадлежу Кришне. Кто-то думает: Кришна мой сын. Ешодамананда Махарадж думает: соединись ко мне, воспевают нам. Сакхи, друзья Кришны. Они воспевают имя Кришны, думая о нем как о своем друге, с великой любовью произносят его имя. Никаких других связей. Во всех остальных отношениях супружеской любви.
This world is the perverted Все отношения существуют reflection там. of that one. Этот мир, искаженное Here отражение того also we мира. are getting this relation. Здесь также мы получаем подобного рода взаимоотношения, но с временными существами. В конце концов, нас это разочарование. Поскольку мы не любим Кришну как своего Господа. Кришна наказал нас. У нас появился временный господин. Господин уйдет, умрет, Сура умрет, не будет воля разлуки. А когда мы не любим Кришну как друга, у нас будет вечный друг. И потом будет наказание, боль разлуки. Когда мы любим Кришну, не любим Кришну как сына, у нас будет временный сын. Сын умрет, мы будем скорбить. Когда мы не любим Кришну как супруга, у нас будет временный супруг. Все отношения там, все они там вызывают нам и совершают непрерывное, вечное блаженство. Нет никакой сложности в том, чтобы поклоняться Кришне. Например, в этом мире у матери есть какая-то любовь к своему ребенку. Если ребенок, он совершил какое-то воровство, мать прогоняет его. Уходи, прочь и этот ребенок плачет, мама, мама, мама. Мама забывает свой гнев. Но снова обнимает свое дитя. Она любит. И поэтому... А в Кришне любовь миллиардов матерей. Если мы будем носить его имя, Кришна будет счастлив, он тут же придет. И не будет никакого страха. Он поддерживает все. Вам не надо думать о своем поддержании. Все придет само собой. Но у нас нет такой веры. Из-за того, что нам не хватает общения с подлинными саду, с подлинными святыми. Если мы будем находиться в обществе истинных садху, кто посвятили свою жизнь служению Кришне, общаясь с ними, мы ощутим пробуждение своей вечной природы, беспричинное желание служить Кришне. Мы начнем баджан. Мы будем счастливы, где бы мы ни находились, в России, в Индии. Даже среди беспорядков, среди военных действий, находясь там, человек, он все равно будет счастлив, потому что не в этом мире. Он в духовном мире, он думает о Кришне. Кришна спасает его. Он счастлив во всех обстоятельствах. У него твердый вес. Кришна, Бог, единственный поддержатель, единственный защитник. И он будет чувствовать спокойствие, твердость, где бы он находился. Если у нас будет твердая вера, какие бы проблемы, невзгоды не происходили вокруг нас, это неизбежно в этом мире. Потому что это тюрьма. Тюрьма, построенная Всевышним Господом. Не хочет служить ему. Мы все заключенные дерутся друг с другом. Но мы видим эту драку. Мы также взволнованы. Мы совершаем Кришна-баджан. Мы верим, он придет. Он принесет вечный мир. И другие будут представлять нашим примером. Потому что в своей природе каждая жива имеет любовь к Кришне, к Богу. Ее не надо где-то брать взаймы. Она в жиле, в душе. Как, например, магнит и железо. Магнит, он притягивает железо. А железо притягивается магнитом. Это их естественное взаимодействие. Есть железо, есть магнит. Но магнит, он не притягивает железо. Железо не притягивается магнитом. Нет, неправильно. То есть это фальшивый магнит, фальшивое железо. Они притягиваются друг к другу. Нет. Настоящий магнит, настоящий железо. На железе ржавчина. Удалите ржавчину. И такая естественная природа. Железо проявится. И это железо стремится к магниту. Магнит будет притягивать. Кришна как магнит, всех привлекающий, притягивает всех, привлекает всех, доставляет всем счастье. Он Всевышний.
Поэтому его имя Кришна, of the greatest, потому что он все He привлекающий. is middle, he Он has got величайший all из kinds of величайшего, он Russia, малейший из самого all kinds малого. of friendly relations, all kinds of relations. Да, в нем все расы, все виды взаимоотношений. Rosh means Это называется расы, взаимоотношения. love Раша — это не relations, all жидкость. kinds of love relations. Это означает все отношения в любви, отношения господина и слуги, отношения друг к другу и That we друга. say in Все эти our отношения с Кришной. language, Rosh. Мы называем эти отношения в нашем языке раса. This juice. В обычном обиходном смысле раса означает сок или жидкость. All kinds of Rosh, all kinds of love Мы не это имеем в виду. we can have in Все Krishna. отношения в любви мы можем иметь со Шри Кришной. Ни с каким другим проявлением Бога. Love him as Father, Кого-то мы можем любить как отца, Master, кого-то мы можем любить как господина, as friend, кого-то мы можем любить как друга, but Krishna, кого-то как all сына. kinds of relations. Но с Кришной мы можем иметь все виды отношений. So, when you have a love for Krishna, Поэтому, then you когда have у нас love есть for любовь к all Шри the Кришне, beings of the world. то у нас будет любовь ко всем живым существам в этом So мире. Chaitanya Mahaprabhu said, Поэтому you have Чайтанья Махапрабху сказал, вы забыли, running after fantasmagoria. вы гонитесь за You фантасмагорией, are getting affliction, you are doing вы your получаете страдания, guiding others. и вы причиняете страдания другим, вы вводите в заблуждение других, обманываете сами себя. Then you will get Начните happiness. поклонение Кришне. Кришна Others значит, will also get вы happiness. получите счастье, и другие будут счастливы. As long as you will remain averse to it, Покуда вы будете оставаться remaining averse to it, вернувшимися от Него, committing offense at the lotus feet of most beloved Sri Krishna, you will get happiness. You will совершая trust оскорбление лотосным стопам самого любимого Шри Кришны, вы будете встречать в своей жизни только разочарование. Это ради вступления, ради введения. easiest way in Kali Yuga is Самый Harinam. легкий путь в Кали-югу — You это Харинам. cannot do meditation. Мы не можем заниматься медитацией. Meditation was prescribed in Sattva Yuga. Медитация была предписана в Also Сатья-юге. you find in Western countries, В западных they странах also have divided the time in 4 periods. они также делят 4 periods время marking на 4 периода. from innocence and happiness. 4 4 периода, silver age, black знаменующие age, iron. деградацию человечества, But от in состояния невинности и счастья. India, Золотой век, Sattva Tirtha серебряный, бронзовый и железный Sattva век. Yuga, В Индии мы there говорим are 4 phases. Трета Двапара и Кали-юга. Dapar 1 days, Tirtha 1 days, and Dapar 2 Сатья-юга foreign days, and Kali Yuga 4 благих качества из Сатья-югу, в Трета-югу 3 благих качества, в Двапара-югу Tapasya Daya, в Кали-югу только одно. Tapasya Это тапасья, Shaucha Daya, compassion, and Sattva. аскеза, Now in Kali Yuga only Sattva is сострадание, that сострадание и милосердие. If you do Harinam, then you will be So, Только правдивцы you стоят в cannot Кали-югу. do Воспевая Харинам, the mind is мы rest, можем быть спасены. jumping like a monkey. Мы не можем заниматься All the медитацией. things of this world are Ум беспокойный, он прыгает как обезьяна. Все мирские вещи они находятся в уме. Как только вы начинаете медитировать, все мирское всплывает внутри этого ума. Даже в Трета-югу люди не могут заниматься медитацией. Tirtha prescribed, В Трета-югу sacrifice oblations, предписаны жертвоприношения, воздаяние в жертвенный огонь. attachment you should give to То, к чему вы привязаны, вы должны Swaha, отдать Всевышнему Господу со словами of the сваха, поднести ему articles to Supreme предметы своей Lord. привязанности, отдать Всевышнему Господу. You have got attachment already, you have to Вы give. привязаны к ним, вы должны отдать их. But in Dapur Yuga, Но в Двапар-югу, they become sensuous. They cannot когда люди attach становятся to чувственными, они не могут правильно произнести Dapur мантру. Yuga, there is, В Двапар-югу they become slave of sense. люди становятся рабами чувств. Utter mantra correct. Они не могут правильно произносить мантру. Saints, they have prescribed, you Поэтому святые предписывают, puja. занимайтесь пуджей, поклонением Godly, you have to take божествам all в храме. sense organs. А в этом поклонении вы должны Object все is свои get органы чувств. concentrated object worship. That was done in Sattva Yuga Тем самым вы by получите, meditation. вы сосредоточите свои чувства Tirtha на Yuga by объекте yoga. своего поклонения. And Dapur Yuga Сатья-югу поклонение обычно делают через медитацию, But in Kali-yuga, ягги, even if you Двапар-югу поклонение божествам, но в Кали-югу мы не можем даже совершать поклонение various kinds of божествам diseases, из-за всевозможных this болезней. person Больной, is not allowed to worship. больному не позволяется Only поклоняться Harinam. только For Харинам. that reason, by Harinam, the By the glory of preaching. Harinam has been propagated by Chaitanya Чайтанья Mahaprabhu. Махапрабху проповедовал славу Харинам, проповедовал через своих спутников, в особенности через Харидас Такара, Навачарчу Харидас Такара. So,
I think we should start it from here. From tomorrow. From tomorrow, Завтрашнего we дня start the мы life history of начнем Raja. историю жизни Шридаса Такура, который был рожден в мусульманской семье, но стал одним из величайших спутников, близких Шри Чайтаньи Махапрабху. Он восстановлен внутри лампы Святого имени. С завтрашнего дня мы начнем эту тему. गोविंदा हरे गोपाल हरे जय जय प्रभु दीनदयाल हरे गोविंदा हरे गोपाल हरे जय जय प्रभु दीनदयाल
Hare
हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल गंधर्विका गिरिधारी जीव के श्री गुरु गौरांग श्री श्री राधा मदन मोहन पंचतत्वात्मक श्री गौर हरि की श्री श्री गुरु गौरांग श्री श्री राधा गोविंद जीव श्री श्री राधा गोपीनाथ जीव जय नित्य लीला प्रविष्टो विष्णुपाद अष्टोत्तर शतसी श्रीमद भक्ति दैत माधव गोस्वामी महाराज की जय नित्य लीला प्रविष्टो विष्णुपाद अष्टोत्तर शतसी श्रीमद भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज की जय श्रील गौर किशोर दत्त बाबा जी महाराज की जय श्री सच्चिदानंद भक्ति विनोद ठाकुर की वैष्णव सार्वभौम श्री जगन्नाथ दत्त बाबा जी महाराज की जय श्री रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्रीजीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ सर्वस्वामी प्रभु की सहगना स्वरूप दामोदर गोस्वामी प्रभु की जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर
शिवासादि गौर भक्त वृंद की जय श्री राधा कृष्ण गो गोपी गो गोवर्धन वृंदावन श्री राधा कुंड श्याम कुंड की अनंत कोटि वैष्णव वृंद की सर्व विघ्न विनाशनकारी श्री नृसिंह देव की जय श्री वृंदा देवी की जय नामाचार्य श्री हरिदास ठाकुर की जय नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्य परिव्राजकाचार्य दंडिशान श्रीमद्भक्ति रक्षक श्रीधर देव गोस्वामी महाराज की नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्य परिव्राजकाचार्य दंडिशान श्रीमद्भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज की नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्य परिव्राजकाचार्य दंडिशान श्रीमद्भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की दंडीपादगण की समागत भक्त वृंद की श्री हरिनाम संकीर्तन जय श्री चैतन्य गौजय माताचार्य परिव्राजकाचार्य वार्य त्रिदंडी स्वामी परम पूज्य श्री भक्ति वल्लभ तीर्थ गोस्वामी महाराज की जय जय श्री तीर्थ महाराज प्रसाद वृंद की जय जय समागत भक्त वृंद की जय नाम संकीर्तन की जय जय गौर प्रेमानंदे भक्ति जय नरसिंह महाराज की Шрила Гурудева ки джай! Волка Тирка Махараш ки джай! Волка Тирка Махараш ки джай! Волка Тирка Махараш ки джай! Небольшое объявление. Те преданные, которые только сегодня приехали, еще Yes. Your blessings. Шански ваши два. Вы танцуете очень великолепно. Спасибо. Я не способен служить вам, потому что не знаю местного языка. Сейчас я проложу. Вы можете поехать туда? Хорошо. Дарите Камалак. Я поставлю. Я хочу часть денег надо. Хотя бы немного, чтобы он был. So
मेरी मुक्ति दे बता, चाहे ब्रज रजूर मस्तक परे, मुक्त मुक्ति हो जा। जय जय गोपाला गोपाला, मुरली मनोहर नंद लाला। मुरली मनोहर नंद लाला। जय जय गोपाला, जय जय गोपाला, मुरली मनोहर नंद लाला। जय जय गोपाला, मुरली मनोहर नंद लाला। जय जय मुरली मनोहर नंद लाला, मुरली मनोहर नंद लाला। जय जय मुरली मनोहर नंद लाला, मुरली मनोहर नंद लाला। जय जय मुरली मनोहर नंद लाला। जय जय मुरली
राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे बोलो राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे बोलो राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे जय जय राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 जय जय राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे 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 गोविंद राधे जय जय राधे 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 गोविंद राधे राधे
राधे राधे राधे गो बोलो राधे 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 गोविंद राधे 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 जय जय राधे
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Hari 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 Bol, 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 Hari Hari Bol, Hari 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 Bol, Hari Bol.
गुरु गौरांग गांधर्विका गिरिधारी जीव की श्री श्री गुरु गौरांग श्री श्री राधा मदन मोहन पंचतत्वात्मक श्री गौर हरि की श्री श्री गुरु गौरांग श्री श्री राधा गोविंद जी की श्री श्री राधा गोपीनाथ जी की जय नित्य लीला प्रविष्ट ओम विष्णुपाद अष्टोत्तर श्रीमद् भक्ति दयित माधव गोस्वामी महाराज की जय नित्य लीला प्रविष्ट ओम विष्णुपाद अष्टोत्तर श्रीमद् भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज की जय श्रील गौर किशोर दास बाबा जी महाराज की जय श्रील सच्चिदानंद भक्ति विनोद ठाकुर की जय वैष्णव सार्वभौम श्रील जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज की जय श्री रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्रीजीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ सर्वस्वामी प्रभु की सहगना स्वरूप दामोदर गोस्वामी प्रभु की जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्त वृंद की जय श्री राधा कृष्ण गो गोपी गो गोवर्धन वृंदावन श्री राधा कुंड श्याम कुंड की अनंत कोटि वैष्णव वृंद की सर्व विघ्न विनाशनकारी श्री नृसिंह देव की जय श्री अद्वैत पत्नी जी सीता देवी शुभाविर्भाव तिथि पूजा महामहोत्सव की जय नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्य पाद परिव्राजकाचार्य तिदंडिस्वामी श्रीमद् भक्ति रक्षक श्रीधर देव गोस्वामी महाराज की जय नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्य पाद परिव्राजकाचार्य तिदंडिस्वामी श्रीमद् भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज की जय नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्य पाद परिव्राजकाचार्य तिदंडिस्वामी श्रीमद् भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की जय तिदंडी पाद गण की श्री वृंदा देवी की